Пан Андрей, скажи, будь ласка, чи э, достатньо, на вашу думку, задіяння правоохоронці в Донецьку, щоб сегодняшній цей марш єдності не перетворився на кровавое побоище? Ну, вы знаете, страна в этом смысле имеет те силы, которые имеет и качество их такое как есть. Потому что мы с вами понимаем, что к сожалению, в течение э, нескольких лет э, ну, так называемые правоохранительные органы в большей степени э, были перенацелены на защиту власти мучих верхушки украинской власти Януковича и его семьи от гнева народа. Вот, и поэтому вот это они с успехом выполняли, а работать э, в интересах общества и защищать людей, защищать закон, к сожалению, многие из них не привыкли или отвыкли, или вообще никогда не умели. Поэтому сегодня специалистов среди правоохранителей э, во многих, практически во всех частях нашей страны, в избытке тех, кто знаете, умеет крышевать наркопритоны и собирать с проституток деньги, а тех, кто умеет защищать граждан, Руководство из закона конечно меньше и на востоке особенно потому что там селекции целенаправленно занимались поэтому мы опираемся на ту добросовестную часть правоохранителей которая безусловно есть и будем их укреплять и продвигать по службе вот. ну а тех кто изображает службу в обществу а на самом деле так сказать, только имитирует скажем так от тех будем избавляться